Есть! Есть! Хорошо. Товарищ академик, разрешите из вашего НССРа взять соль? Грустим. Красиво. Красиво? Вы слышите, профессор? Ему здесь нравится. Мне не здесь нравится. Мне вон где нравится. Фу ты, какая вдруг старина припомнилась. Смотри-ка, как мы когда-то на Яузе. Березы подмосковные шумели вдалеке. Плыла, качалась лодочка по Яузе реке. Плыла, качалась лодочка по Яузе реке. Давно уж мы разъехались во все концы страны, но дружимся мы по-старому, по-прежнему верны. Но дружбе мы по-старому, по-прежнему верны. Над нами небо Родины, и так светло кругом, как будто мы на лодочке, как в юности плывем. Как будто мы на лодочке, как в юности плывем. Кипит вода под веслами, ведро к ветру в руке. Все дальше мчится лодочка по утренней реке. Все дальше мчится лодочка по утренней реке. И путь наш не кончается, простор речной широк. И гонит, гонит лодочку попутный ветерок. И гонит, гонит лодочку попутный ветерок. Катя, смотри, какой смешной плод. Да. Борис, кто с ним? Саша? Нет. Почудилось. Ты что, Саша? Так, дай гитару. Что так сердце растревожено, словно ветром тронула струну, а любви не было песен сложено. Я спою тебе еще одну. О любви не было песен сложено. Наталья Сергеевна, что случилось? Я спою тебе еще одну. Посажу я на земле сады весенние, зашумят они по всей стране. А когда придет пора цветения, пусть они тебе расскажут обо мне. А когда придет пора цветения, пусть они тебе расскажут обо мне. Наталья Сергеевна, вы что, плачете, да? Нет, нет, ничего. А что? Да почудилась. Песня. Я ее давно не слышала. Расстроилась, глупо. Эту песню 8 лет тому назад пел один человек. А вы его любили, да? Наталья Сергеевна,
Он скажет мне, вы его любили, да? Я его люблю, Катя. Ой. Ой, люблю. А где он? Я его давно не видела. Но когда мне удается сделать что-нибудь настоящее, я всегда вспоминаю о том, что есть на земле человек, которого я люблю. А он любит? Он ничего не знает. Да сейчас поздно об этом говорить. Настоящая любовь. Ну, Сережка, ну, совсем не так. И я все знаю, и он все знает. И на всей трассе все знают. Вот. Ну что ты, Катя? У вас настоящая. Ой, растревожилась чего-то. И вот что удивительно. Голос тот же. Голос.